Baby bus. Безопасность для детей. Дети, добро пожаловать. Мы выучим правила безопасности вместе. Дети, парк прямо напротив. Когда переходите дорогу, идите по зебре. Помните, переходить надо тогда, когда горит зеленый свет. Зеленый свет включен. Чтобы перейти дорогу, иди только по зебре. Переходить можно только тогда, когда горит зеленый свет для пешеходов. Дети, в парке не разбегайтесь. Они потерялись. Можешь помочь мне их найти, пожалуйста? Мому, очень опасно бродить одной. Я понимаю. Кики, не убегай от меня в парке. Но я не хочу опять заблудиться. Мюми, надо следовать за учителем, когда вы в общественном месте. Поняла. В местах, где много людей, старайся не отходить от взрослых. Учительница Мэй-Мэй, мы хотим пойти на горку. Когда играете, надо быть в безопасности. Не шалите. Поняла. Понял. Сначала нужно всех построить. Когда играете, идите за безопасностью. Кто вел себя плохо? Веселитесь с друзьями, не деритесь. На качелях сидите правильно и крепко держитесь. Держитесь крепко, когда катаетесь на доске. На игровой площадке я следую правилам и соблюдаю безопасность в играх. Помогите! Помогите! Дети, строго запрещается играть рядом с водой или сталкивать туда друг друга. Хорошо, мы запомнили. Мы это запомнили. Фонтаны и бассейны могут быть глубокими. Не играй и не бегай близко к ним. Дети, добро пожаловать. Мы выучим правила безопасности вместе.